Тримає его начальника управления милиции областного кому У них хватило до чего 400 000, Подонков, негодяев, хватает как в любом обществе. Правильно, хватает на всю Украину. Хватает на всю Украину. И когда вас кто-нибудь да. ночью, не дай бог, за ваше депутатское ухо схватит и подвесит. Да. Вы что будете рать? Милиция. Да. Вы, ну, знаю, поэтому я вы как вы, человек. Знаете, вы мне сказали, что вы... я клоуна начинаю вы... грать, тільки зараз. Вы как года. человек а вы клоуна на 2006 году. У вас есть депутатський мандат. обязаны делать все для того, чтобы не было бардака. Вы вышли как вы... Я вышел, как минимум, с вами не разговаривать. Но... Ну, мне вас носить. За... Ну так скажите, вот так, ну, так скажите людям. Что хоть. вы хотите от меня услышать? Скажите людям, что вы что Вы вышли, вышли, участники мітингу. Правильно, що? Дальше, я можу вам сказати. Я, я сказав. Скажіть участника мітингу, я даю вам мегафон. Так, щоб вас так, не чули. Як нормальний, обикновенний чоловік. Ви знову, ви поговорили з телевізором. Ви виступите на мітингу. Ви переговорили з людьми, до яких ви вийшли. Ви переговорили. А що? Про те, що ви прийшли сказати. Михайло Маркович, ви забираєте в Я не чую вас. Ви захищаєте бандитів у радії. Виступає Михайло Маркович. Как а я тебе сам представлю. Значит, уважаемые Эпорчавчане, послухаем. Те, кто пришел сюда, выразить свою позицию по поводу ситуации, которая сложилась в Николаевской области. Я обращаюсь ко всем кто приходит сюда стабильно, как на все митинги, которые организуют Батьковщина. Я не люблю вашу позицию, откровенно вам скажу. Я считаю ее, я, считаю ее... я объявляю Я считаю ее абсолютно деструктивной. Но коль вы собрались, я хочу вам сказать, что как гражданин Украины, как отец четырех детей, трое из которых дочери, я категорически осуждаю ситуацию, которая произошла в Николаевской области. Я осуждаю тех, кто это сделал и тех, кто пытался покрывать. И если вы прочистите, господин Варченко, свои уши от бютовской пропаганды, которая серой там уже засела, вы услышите, что и президент сказал, что главная задача, чтобы не остался никто безнаказанный. Как будет, мы посмотрим. Все остальное удел клоунов. Поэтому передаю вам дальше микрофон участники мітингу, на відміну від багатьох.